Раз, два, три. Их было трое. Их было трое, три лучших друга. Знали, что в ответе за друг друга. Все в округе говорили, что они братья. Шутили, что дружбу не сломит и проклятие. Они клялись как-то, что будут вместе до самой смерти, до последней своей песни. И недаром было то, что